Цивильных легче все-таки тяжелее и военнослужащим? Намного сложнее вытаскивать гражданских. Мы не можем их менять. По большому счету, нам не на кого их менять. Если мы можем менять военнопленных, военных на военных, то на кого нам менять гражданских? Нам что, идти на улицы и всех, кто сегодня симпатизирует ДНР, Так брати, арестовувати, відправляти в ДНР, а туди доставати людей, які симпатизують Україні, це ну, бред. А журналістів ми знаємо, що є кілька журналістів досі в полоні, в Луганську, наприклад, їх, про них розмови йдуть, їх будуть да? міняти. Ми знаємо, наприклад, Сергій Сакадинський, він з Луганська, редактор. Ця людина вже майже 100 днів в полоні знаходиться. І також Роман Черемський з Харкова, журналіст. Так, да, я знаю. Их будут меня отвечать. Ну, в отношении них идет э, не только э, как журналистов, их подозревают в шпионаже, и здесь, допустим, убедить их, что это всего лишь журналисты, которые хотели показать правду, очень сложно. Ну, опять же, касательно возьмем один плюс один и канал шестой канал Горловки, которые сняли два совершенно разных сюжета приехали наши журналисты и потом объявили о тайном проникновении в логово там кровавого беса снимали скрытыми камерами я вам скажу просто нас бы могли просто там расстрелять Зрозуміло, вот... але ж наприклад Сергій Сакадинський є и і він реально його подозрюють в шпионажі чи вдасться їх якось поміняти тут зараз є є то світло Сложно. Идут переговоры, идут переговоры очень тяжело. И еще раз повторюсь, мы постараемся вытащить каждого человека, который там находится. Но скажу еще одну беду. Вытаскивая 10 гражданских, и на их место приходит тут же 10-15 новых. То есть им нужен постоянный щит, и мы, это уже не секрет, сегодня можем сказать, что шантаж со стороны ликвидации вот этого счета является основным сдерживающим. То что они убьют людей? Да. Цивильных? Да. Это было, это, к сожалению, этот метод сегодня используется, я не говорю везде, но ну, многие, допустим, населенные пункты защищены таким образом, что в случае, там, прориву. Прорива, і ще щось там нам обіцяють уничтожити гражданское население, которое они держат в заложниках. Это Що ти І що ти військових тоді глядачі питаючи, вдалось звернути хоча б одну обіцянку від само питають про правий сектор. І взагалі як ставлять добровольці, я знаю, ставляться ставляться гірше, ніж до просто мобилизованных там, чи до регулярных военных, ну, военных регулярных военных сил, потому что это, не бы, добровольцы, Зачем да, что есть, они пришли там воевать? Да, есть воювати? случаи освобождения бойцов правого сектора. Но, ну, опять же, допустим, человек попадает туда, он либо военнослужащий, либо доброволец. И определить, что он правый сектор, или батальон Донбасс, или батальон АЗОВ, крайне тяжело, тем более там, на войне. И, соответственно, мы по возможности стараемся, естественно, освобождать всех. И для нас нет разницы добровольцы или вооруженные силы Украины. Для них есть разница. Для них, для них я Да, сказать. и они удерживают добровольцев в качестве той силы, которая сегодня будет якобы у них восстанавливать ими же разрушенные города, там, как Иловайск. К вооруженным силам Украины все равно есть у них другое отношение, так как эти люди выполняли свою присягу и их, скажем так, вытащить, обменять вооруженного бойца вооруженных сил Украины легче, чем добровольцы. Хотя работа продолжается. Поэтому сколько человек конкретно с правого сектора, сложно сказать. Наверное, только они знают, сколько их